Здравствуйте, дорогие друзья, гости моего канала. Здравствуйте, дорогие водолеи. Сегодня мы сделаем прогноз на неделю с 28 ноября по 4 декабря. Мы посмотрим, какими же могут быть события для вас в этот промежуток времени. Конечно же, прогноз смотрите как по солнечному знаку, так и по знаку асцендента, либо по лунному знаку. И, конечно, напоминаю о том, что это все-таки общий прогноз, не воспринимайте все буквально. Так, итак, водолеи с 28 ноября по 4 декабря. Напоминаю также, если я не замечу какого-то совпадения карты, то, конечно же, можете писать мне в комментариях, я отвечу, что может обозначать данная карта совпавшая. Конечно, и всем спасибо за лайки, просмотры, комментарии, донаты и обратную связь. Для меня это очень важно. Так, смотрим, ребятка. Так, в понедельник будет приглашение на торжество. Есть у нас сразу же первое событие к родственникам, к людям, которые вам близки. Так. Поездка. Ну вот поездка у нас получается. Перемещения, переезды для кого-то. Сообщение. Кто-то позвонит или напишет. Либо кто-то напишет, позвонит. Будет приглашение официальное. И что-то связано, смотрите, есть какое-то событие, связанное с семейными делами, либо с ребенком, либо с рождением ребенка, или с детьми. Там может быть приглашение на семейное торжество, и родился ребенок, либо день рождения ребенка, либо какие-то крестины ребенка, да? Что-то с ребенком может быть связано. Так, есть еще у нас событие, связано с работой бизнеса. Верность, обещания, данные ребенку могут быть. Что-то можете пообещать ребенку. Либо есть гармоничные отношения в паре, либо обещания какие-то в паре. Ну и какая-то хорошая новость может быть еще. Печаль. Из-за чего-то расстроитесь, что-то вас огорчит. Давайте-ка посмотрим. Печаль. Что это у нас тут за печалька? Что это расстроит? Может быть, что-то по поводу работы, кстати. Печаль. О чем это печаль? Угу. По поводу каких-то иллюзий. На что-то вы рассчитываете, на то, что уже наконец-то разрешится какая-то проблема. Может быть, то, что очень давно длится. Может быть, что-то связано с каким-то проектом, либо с работой, либо хотите уже или ждете в работе каких-то улучшений, а, или какого-то продвижения, допустим, или начала работы уже наконец-то. Может быть, кто-то уже давно не работает и наконец-то работать. Есть какое-то препятствие. Улучшения будут, но нужно посмотреть на проблему с какой-то другой стороны. То есть нужно реально смотреть на вещи. Здесь может быть еще какой-то обман. Обман в работе. Какие-то действительно, либо есть хитрость со стороны какого-то человека на работе, либо есть
манипуляции какие-то со стороны какого-то человека, есть какой-то обман здесь, и вы из-за этого расстроитесь. Есть вот по работе, скорее всего, расстраиваетесь вполне возможно из-за работы. Есть какая-то трудная ситуация, и вам нужно из нее выйти. Так, это еще может касаться денег. Денег. Ну, смотрите, вам нужно с кем-то договариваться, с кем-то договориться, и тогда помощь будет. Либо через суды, допустим, что-то вот добиваться чего-то. Через какие-то официальные органы. Так, смотрим дальше. И здесь. Мгм. Так, ну вот да, есть какое-то партнерство, союз. Через партнера что-то вот. Помощь партнера может быть, договариваться, и там тоже был у нас партнер. То есть кто-то может вам помочь, либо ваша вторая половинка, муж, может быть, или жена поможет, либо если в бизнесе, то искать партнера, либо другого искать партнера. Ну, вот какое-то что-то связано с партнером, союзом, либо объединяться. Может, вы сами не можете потянуть что-то, либо объединяться с кем-то, и тогда будет выход из какой-то ситуации. Так, ну хорошо, давайте-ка будем еще смотреть, что у нас тут совпадает. Так, здесь. Мгм. Вот у нас я пропустила таки все-таки действительно вот казенный дом, посещение казенного дома. То есть что-то либо вот с государственными органами, что-то казенные дома, э, м, побегать по кабинетам, да, что-то с бумагами будет связано. И либо подписывать договора какие-то, либо искать партнера для того, чтобы он вам помог. В плане вот казенных этих домов, государственных каких-то учреждений. Придется побегать. Может быть, это вас и расстроит. Где-то что-то будет получаться. Или может вас расстроит от того, что вам вообще придется вот связываться и бегать по этим казенным домам. Но, в принципе, если вы найдете человека, партнера, ну, тот, который вам поможет, то все у вас будет. Либо заключение, официальное заключение какого-то договора будет. То все получится. Так, и смотрим здесь, еще здесь, так. Для кого-то, смотрите, вот здесь, если у нас есть торжество, которое связано с детками, да, допустим, родился, и нужно оформить какие-то документы. Может быть, из-за чего-то расстроитесь, что-то, какого-то документа не нашли там, или не получается что-то, и какой-то человек вам может помочь. Так, здесь нерешенное дело, да, нерешенное дело. Так, и все вроде. Так, нерешенное дело и казенный дом. Так, ну что, давайте-ка подытожим, что у нас в итоге получается. Картина такая достаточно событийная. Событий много. И давайте мы их будем просматривать. Так, начинается все с приглашения на какое-то торжество. Будет поездка. А на торжество вполне возможно связано с рождением. Какая-то будет новость, какое-то приглашение. Кто-то вам позвонит, напишет, вполне возможно. Будет приглашение на какое-то торжество к родственникам или к людям, которые вам близки, допустим, к очень близким знакомым. Так, приглашение может быть связано с детками, может быть рождение детей или день рождения детей, или может быть крестина у кого-то. Также может быть поездка туда, да. И могут быть какие-то еще перемещения по бизнесу, поездки какие-то по бизнесу, по работе. Из-за чего-то вы расстроитесь.
в работе есть какой-то обман, какое-то лицемерие со стороны человека, который рядом с вами. Есть какая-то хитрость. Может быть, вы это все откроете. Есть какое-то нерешенное дело. Ну вот из-за какого-то человека, что-то в работе, в бизнесе. Из-за чего-то вы расстроитесь. Либо будет какая-то стрессовая ситуация для вас. Вам нужно будет срочно решать какое-то дело в государственных органах, побегать по каким-то государственным учреждениям, и может подписывать какие-то документы или подписывать какие-то контракты, либо создавать какие-то союзы, работа, бизнес. Так, ну вот так вот. И вполне возможно, вы будете делать это все тайно, никому об этом распространяться особо не будете. Так, ну вот такой вот. Либо может быть еще какое-то тайное свидание для кого-то с человеком по работе. Может быть, государственный служащий какой-то, может, он работает, или вы работаете на какой-то госслужбе, как вариант. И, ну, какая-то тайная встреча может быть, либо тайный роман, тайное свидание. И, может быть, еще как вариант, давайте-ка я посмотрю, что это за тайное свидание. Для кого-то это еще может быть предложение руки и сердца. Или подписание договора, какое-то торжество. Может быть, для кого-то это может быть, знаете, просто пошли расписались без особых, может быть, свадеб. Тоже может проиграться. Так. О чем это тайное свидание? Да, тайное свидание. Все-таки это больше тайное свидание. Должно быть. Для кого-то, знаете, еще может проиграться, как должно быть тайное свидание, но может быть оно и не произойдет. Тоже это как вариант. Так, ну вот такой для вас прогноз. Давайте-ка мы еще посмотрим совет для вас. Не произойдет или произойдет, но вы разочаруетесь. Ну, тут такая вот несколько вариантов может быть вот по поводу этого тайного свидания. То есть это и как помощь какая-то партнера, либо подписание союза, договора какого-то, либо тайное свидание, которое либо расстроит вас, либо может даже и не произойти. Так, и давайте-ка посмотрим совет для вас. Решительность. Архангел Иофиил. Откажитесь от всего, что сдерживает вас. Потребность в детоксикации, ненужные тревоги, основанные на неуверенности в себе. Так. И тройка Рафаила. Есть поводы для торжества. Вот оно у нас тут и получилось. Есть некие сообщества друзей, есть хорошие новости, касающиеся любовных отношений либо детей. Ну вот у нас детки тут и выпали. Тут же также у нас еще верность в отношениях или обещания какие-то выпали. Обещания либо деткам, допустим, может вы детям что-то пообещали. Тоже может быть такое. Так, ну вот такой вот для вас прогноз. Всем спасибо за просмотры, лайки, комментарии. Всем пока-пока. До новых видео.